Всем привет! Расскажу, на чем я катаюсь, пока ожидаю свою Весту новую. Просто так у нас, видимо, машину не всегда получается купить. Обязательно нужно пройти какие-нибудь испытания. Но не всегда. В моем случае пришлось. Но сейчас речь не об испытаниях, которые я прохожу со своим конкретно автомобилем. Хотя, давайте, наверное, в пару слов скажу, почему я оказался за рулем вот такого автомобиля, а не своего серенького. Ну, Весту свою я забрал, покатался на ней благополучно недельку и сдал ее обратно. По той простой причине, что я попал под ту самую тему, под которую попали, ну, наверное, я думаю, многие. Просто не все обращаются, не кто-то, извините, просто забил на это. А конкретно стук распредвала. Да, меня он напрягал. Напрягал настолько, что мне сказали, давайте поменяем ГБЦ в сборе. Вот, я сказал, давайте меняйте, делайте, конечно же. Но менять ГБЦ в итоге отказали. Сказали, будем менять весь двигатель в сборе. Что сказать? Мысли были разные. Вернуть автомобиль обратно в салон, взять другой. Но дело в том, что сейчас какие машины в наличии есть у дилеров. Это машины декабрь, январь, в основном январь. И у всех у них в основном вот такой вот брачок есть. Да, вот такой брак допустил завод. Поэтому менять, проходить все круги перерегистрации и так далее я не стал. Мне эта вся заморочь просто не нужна. Мне дали вот такой вот автомобиль 1.8 на роботе. Да, шильдика сзади нет. Вот. Но в такой же комплектации, как и моя люкс. Но здесь, здесь люкс мультимедиа. Ну, это я сейчас покажу еще про машинку конкретно эту. Свои впечатления о работе робота. Ну, вот такая вот ситуация, в общем. Не стал я заморачиваться по замене автомобиля на другой, потому что это откровенно получил то же самое, только в профиль. Следующий тоже застучит, потом еще застучит. Пусть поменяют мотор. Не понравится этот мотор, поменяем на следующий мотор. Не понравится машина, поменяем на следующую. И, честно говоря, вообще этим голову не забиваю. Весту я покупал для того, чтобы получить новый автомобиль на гарантии. Максимально неприхотливый из более-менее современного автомобиля. Пусть и бюджетного. Хотя слово бюджетный сейчас при нынешних ценах что-то не вяжется как-то к этому ко всему. Ну да ладно. Сделаю обязательно вставочку стука мотора своего двигателя на своей Весте. Для того, чтобы просто понимали, что за стук. Что конкретно за стук и из-за чего вот эта вся потеха происходит. Вдруг кто-то услышит похожий стук. Ребят, маслом не решите вы проблему. Не будьте вы, как в том анекдоте, та беременная, которая ходит полгода и все думает, что рассосется. Нет, не рассосется, ребят. Если у вас похожий стук, меняйте ГБЦ, меняйте мотор. Если у вас там на гарантии машины, если она не на гарантии, ну что я вам могу сказать. Но про робота отдельно расскажу. Климат работает великолепно. Ничего не скрипит, не болтается. Мне нравится, как едет этот автомобиль, честно. И то, что говорят, там рестайлинг уже нужен, салон пора обновить. Ну что обновят в салоне? Ну, сделают вертикальный планшет вместо вот этого горизонтального экранчика. Вот и все, наверное, будет обновление. Вряд ли кто будет торпедо полностью обновлять. Все смотрится более-менее гармонично. Честно говоря, понимаете, тут
Ситуация очень простая. Если изначально, когда подходишь к Весте, как к бюджетнику, да, вот как к автомобилю, ну, не люблю я аналогии проводить с Солярисом или с Пово, потому что все-таки Солярис и Пово дороже, но они и лучше ровно настолько, насколько дороже. Ребята, они реально лучше. Не намного, но лучше. Вот как раз на свою разницу в стоимости там, в 200, там, 300 тысяч рублей. Но покажу, наверное, и зимний режим, как работает. Включаем мануал. Включаем сразу вот так чпоньк, вторую и трогаемся. Да, машина очень плавно трогается, но сцепление реально, мне кажется, жалко в этот момент. Ну зачем? Зачем это нужно? Ну, наверное, это действительно в какой-то момент, когда действительно пробуксовка не нужна, машина очень резко реагирует на педаль акселератора, и 1.8 немножко такой вспыльчивый мотор в купе с роботом, но реально резкий получается старт. Вот, допустим, кстати, покажу заднюю передачу. Включаем. Понравилось то, что, видите, вот, мультимедиа, тут вот, как бы вот этот графика, все. Да неплохо, неплохо. Вот, но тем не менее. Значит, первая передача, вот. И вот покажу. Вот отпускаю, покатилась. И она очень быстро начинает катиться. Быстрее, чем в драйве на автомате. При нажатии педали газа она просто взбрыкивает бешено. Вот эта особенность, она есть, ее надо учитывать в движении в пробке. Допустим, если вы любите становиться своим передним бампером под бампер впереди идущей машины, как их таких называют, там, жопонюхи, да? Фу, какая гадость. Вот. И вот такой вот тип людей может приехать кому-нибудь обязательно в задний бампер. Шанс есть. Норовистый робот прям в этом плане бешеный с мотором 1.8. Прыжок получается, поэтому будьте аккуратны. А так вот, трогаюсь, еще раз покажу. Вот так вот показываю по оборотам. Сейчас вот туда прикачиваюсь. Какие тут неровности. Ну, я вот спокойный режим езды сейчас веду. Вот, третий спокойно включилась. Да, кстати, подвывает коробка. Если кому интересно, кто-то говорит, вот, четвертая включилась. Классно, работает в спокойном режиме езды. Вообще классный робот, мне нравится. Кто-то там говорит, что АМТ не подвывает. Ребят, гудит коробка, как и все вазовские. Вторая, там, третья какие-то передачи, я не знаю. Подвывание есть. Вот, честно, парни, есть. Просто есть подвывание. Это однозначно. Так, сейчас развернусь и покажу чуть-чуть пошустрее, когда, если ехать, как ведет себя робот, когда едешь пошустрее. Так, ну вот видите, он на второй передаче сейчас держит. Вот сейчас я вот так вот подсброшу, и он воткнет первую. О, первую воткнул, и вот пошустрее поехал. Пробуксовка. Ну вот с первой на вторую долгая пауза, со второй на третью недолгая, но с кивком. Ну, не знаю, насколько это критично. Вот. Если вы покупаете автомобиль на автомате, и я уже думаю, что вы, наверное, вряд ли гонщик. Ну, если вы не покупаете, конечно, Brabus, AMG там. Не знаю, все отлично. Работает адекватно, все нравится. Единственное, что, наверное, ресурс работы, ресурс самого сцепления будет вызывать определенные вопросы, скорее всего, потому что, допустим, в пробках, ну, запаха нет, но я чувствую, как сцепление он все-таки поджигает. Еду к Павычу на работу. Ох, дорожки. Ну вот поэтому Павычи любят Гранту, видите, потому что тут и на работу-то к нему доехать, чтобы нужно подвеску помощнее, да?
получается. Ну, местные знают, что здесь за дорога такая. Поэтому... Ух, конечно, да, дорожка здесь не айс. Но Веста отлично, все хватает неровности. Вообще прекрасно. Все в машине мне нравится. Кстати, довольно тихо едет машина. То есть я никаких таких моментов не чувствую. Нет такого, знаете, вот я пересел с Октавии такой: боже мой, что ты купил, да ты дурак там. Некоторые реально пишут такие комментарии, жуть вообще. Да, ребята, откуда у вас столько желчи? Вот, ребят, ну как вот можно? Да какая разница? Знаете, вспоминается вот эта вот шутка, да, осторожно, вокруг вас есть люди, которые лучше знают, как вам жить. Давайте так, вопрос не стоял, менять Октавию или не менять. Вопрос стоял, на что менять. Менять однозначно, на что? Кредит явно не хотелось брать. Конечно, Дастер хотел бы взять. Или Тигуан. Да вот кредит не хочу брать. А налички вот хватало только на Солярис. Но странному стечению обстоятельств я не отдал свои деньги за Солярис, а сэкономил, взял Весту. Правильно, неправильно, не знаю. Но вот катаясь на данном автомобиле, который мне предоставил автосалон, дилер, где я покупал автомобиль, катаясь вот на данном автомобиле подменном, я понимаю, что выбор мой правильный. Мне понравилась Веста, мне понравились ее повадки дорожные, мне понравилось, как она рулится, как она едет, как работает подвесочка. Да, она звуковые сопровождения у нее есть. У той же Октавии гораздо тише подвеска работает, хоть и жесткая. Но мне нравится, как она глотает эти неровности. Мне нравится, как работает робот. Да, у меня вот на механике 1.6, то, что я себе купил. Блин, может быть, и надо было попробовать на том же вариаторе. Но вариатор, блин, ну совсем же зло. Ну елки-палки, ну мы же все это понимаем. Ух. В общем, я не жалею в своем выборе, честно, что взял Весту. Мне понравился этот автомобиль, понравился. И автосалону, официальному дилеру Лада Сити Воронеж, да, спасибо, ребят. А что касается Весты 1.8 АМТ, ребята, 1 АМТ, наверное, все, забудем, наверное, уже, аминь, как говорится, все, его уже не выпускают. А вот 1.8 мотор, робот, я имею в виду, не выпускают. А вот 1.8 мотор, блин, парни, если он сейчас перестал хавать масло, даже, ну, пусть даже что-то берет, но в каких-то небольших разумных количествах, берите 1.8. Классный двигатель, вообще, я вам скажу, отличный мотор. В общем, всем удачи, себя берегите. То, что вы выбрали, пусть ваш выбор вас не огорчает. Не слушайте вы никаких этих там пишущих комментарии людей. Не забивайте вы себе голову этим. Че, всем удачи, ребят. Всем пока.